Итак, мы приехали на съемочную студию Loud Sound, куда подъехал подписчик, самый активный в комментариях, который писал, про что он писал, Стас? Про брови, про руки, да? Да, брови, эквалайзеры. С подписчиками у нас впредь будет общаться наш специалист по переговорам с клавиатурными гениями, которого зовут Умка. Умка очень гостеприимный и очень любит клавиатурных воинов. Уважаемые подписчики, представляю вам Умку. Впредь, прежде чем писать ваши комментарии, понимайте, что вам придется общаться именно с ним. Я вижу клавиатуру. Это все, что осталось от подписчиков. Он прям с клавиатурой приехал, да? Ну, собственно, в этом вся сила клавиатурных воинов и есть. Они без клавиатуры не могут. Этот тоже приехал с клавиатурой, к сожалению, от него только она и осталась. Всем привет, это канал Loud Sound. Продолжаем нашу рубрику, и это наш третий выпуск. В этой серии вы увидите, студия Prozoo готовит сразу несколько проектов на этот сезон. Компания Pride объявила условия о своем новом гарантийнике. Ребята из Ilin Show построили бюджетную бразильскую стену. Ассоциация МТ презентовала новый класс Junior SQ. Ребята из Soundways строят новый проект для пацанов. И красавица с Севастополя Дина Михайлова, которая сама себя нарекла королевой SPL. Уж какая. И ее обновленная Audi и не только. А сейчас мы перемещаемся. Среди высоких гор и низких цен на люля присел на корточки красавец Пятигорск. Друзья, всем привет! Ребята Вася и Андрей, находятся они в южном городе Пневмигорске. Да ладно, Пятигорске. Готовят новый безумнейший проект. И причем и проект безумный, и готовят их безумно. У них даже рубрика называется «Безголовые». По первому проекту... Проект будет очень оригинальным. Любые совпадения. Абсолютно любые совпадения, они случайны. И что же это в принципе может быть на 2018 год? Это будет пушечный проект. Базучишный еще сказал бы. Конечно же, семерка. Что? Опять? Ну, совпадение, конечно же, случайно. Я и моя банда, куда едем, не знаю куда-то. Навали погромче, приятель, уносит даль нас громкая лада. Садись, прокатим, на бензин сколько есть, передайте. Чувствуй себя как Бугатти, говори куда тебе. Громкая лада по дорогам катит. Все придумали исключительно сами. Любые совпадения случайны. Вообще история этого автомобиля достаточно интересная, потому что первая машина, на которой выступал Вася в 2007 году, была именно семерка. И чтобы испытать ностальгию, и был куплен этот проект и назван Антихайп. Опять же, Любые совпадения, друзья, есть любые, случайно. тачка строилась по полному беспределу. Была выпилена наполовину крыша, потому что нужного объема было вовсе не набрать. Вот все нормальные люди пилят металл чем? Болгаркой. Но ребята решили не заморачиваться и взяли, лучше сами на это посмотрите. Это страх, просто страх. Правда, у них нихуя не вышло, и взяли они все-таки болгарку. Ну и на этом безумство не закончилось. После установки короба в семерку, ребята решили установить сабвуферы прямо на улицу. Опять же, любые совпадения, друзья, есть любые, случайно. Мы все придумали исключительно сами. В семерке уже установлено 4 сабвуфера Ultimatum, 12 пар 16-сантиметровых динамиков Patriot Neo и 8 штук ураловских драйверов. Она уже валит. Конкретно валит, глаза вырывает. На 157 уже вылетает лобач. Уже сделаны обшивки, окрашенные в красный цвет и закрыты защитной сеткой. Где-то я это уже видел. Но опять же, мы ничего ни у кого не украли, мы все придумали сами. Кстати, кто переживает? Что если дождь? А следующий проект, его уже нельзя назвать по сути новым, потому что он в прошлом году достаточно удачно выступил. Это легендарная двенашка. Прикольно то, что она и начинала свою карьеру с оформления гроб, и сейчас также вернулась к этому же направлению. Ящик получился очень низким. На закрытых дверях пик вылазит на 22 Гц, а на открытой одной двери на 26 Гц. Валит только на инфранизких частотах. Ветра дохуя, давление не хуя. И как сказал
сказал Вася, самое интересное, что больше всего ломает не крышку багажника, хотя и ей достается достаточно, а выламывает целую рамку двери. Довольно достойные получились проекты у пацанов. Пожелаем им удачи в победе и достройке еще новых проектов. Потому что ребята обещают еще 2 проекта. Это 2 джипаря, GMC и Ford Explorer. Компания Pride объявила о своей новой акции, обменяя ваш сломанный динамик на новый. И что же все-таки ждать от этой программы? Если вы сами наебали динамик, специально или по случайности, то вы всегда сможете его вернуть вашему дилеру за небольшую плату. Если же он навернулся сам, то вам поменяют его по гарантии или отремонтируют. Некоторые комплектующие должны остаться целыми, иначе не прокатят. Плюс в программе участвуют не все динамики. Полный список вы сможете посмотреть вот здесь. Ни много ни мало, Pride совершил прорыв в замене негарантийных динамиков. И на данный момент является единственным на рынке, кто предлагает такую услугу. АМТ Евразия представила свой новый класс Junior SQ. И все бы вроде хорошо, класс новый. Даже название говорит то, что он начальный, рассчитан на новичков. Но не тут-то было. На них полетела сразу куча наездов в комментариях, но сейчас... Супер Стас! Во всем разберется. Вернемся к самому условию этого класса. Здесь в принципе все как в классах выше. Оцениваться будет звучание, это по сцене и тоналке, и крутость инсталляции. Но весь негатив пошел от одного условия. Нужно купить определенные динамики в определенных магазинах по специальной цене. И при выигрыше на финале эти динамики отдаются вам даром. Конечно, ребят можно понять. Как пишут в комментариях, такие же динамики можно купить подешевле на Авито. Или если у меня уже есть какая-то собранная система, зачем мне покупать еще что-то? Но нюанс в том, что цель этого класса сравнить, как может играть система на одном и том же железе по-разному. Плюс железки отдаются по своей цене, то есть дешевле рыночной. Плюс нужно посетить всего лишь один этап, и при победе железки отдаются вам бесплатно. Где вы видели, чтобы на финале давали такие призы? Даже в тачке, где ввалено больше ляма, максимум дадут простенький сабик. Меня смущает одно но. Если класс называется Junior, значит он рассчитан на новичков. Тогда как новички смогут построить сцену в беспроцессорной системе, так еще и на штатных кроссоверах? Кто не знает, раньше был такой класс с беспроцессорными системами. Так это был топ-класс. Там создавались самодельные кроссоверы, которые размерами с усилки. Это огромный труд и опыт. Но от этого класса отказались в России, потому что такие системы смогут построить максимум человек 5. А вы требуете то же самое, так еще и на штатных кроссоверах, еще и от новичков. Ребята из Ilin Show замахнулись на постройку бюджетной бразильской стены у себя в машине. Ну как бразильской, скорее всего мини-стенд получился. Вообще сам по себе этот проект был задуман потому, что они решили разыграть эту тачку, но так как это Citroën, он и нахрен никому не нужен, и им самим. И чтобы хоть как-то привлечь внимание, и было решено поставить у нее автозвук. Ты втираешь мне какую-то дичь. И я вам скажу честно, довольно-таки неплохо получилось. Сама система, точнее коробок, состоит из компонентов Урал. Это 3 уся, 4 пары динамиков булава и 4 штуки рупоров. И честно, спизжен силовой провод. Живем, пацаны, огонь! Правда, это не все. Потом мы сделаем из нее реально дискотеку. Кстати, бюджет этой системы обошелся всего лишь в 30 тысяч. Перед тем, как рассказать об еще одном проекте этого года, я бы хотел сказать спасибо пацанам из группы Soundway. Ребята, не имея никакого бюджета, смогли построить крупную группу по автозвуку, так они еще и вносят большой вклад в развитие этого направления. Это пример барыгам, которые ни хрена не делают. И вот ребята создают очередной проект, тренажку, под кодовым названием Погремушка. Кстати, первый их проект вы уже видели. На бензин сколько есть, передайте. Чувствую себя как Бугатти, говори куда тебе. Громкая лада по дорогам катит. Но опять же, мы ничего ни у кого не украли, мы все придумали сами. Да ладно! Сама задумка этого проекта была показать всем, как можно подняться с низов и спокойно выступить на соревнованиях по автозвуку. По системе самого этого проекта история пока умалчивает. Ребята сказали, что пока проект приостановлен, и когда они снова возьмутся за него, еще неизвестно. Давайте пожелаем удачи пацанам в достройке этого проекта, а если получится, готовый проект вы сможете увидеть у нас на канале.
Ну чё, ребята, теперь самое интересное. Мы перемещаемся в Севастополь. Видели мою банку? Таких банок вы еще вообще никогда не видели. А также к дрифтерше. Автозвукерше. Наконец она просто красавица. Вообще такая сладенькая писечка. Молодец, я бы с тобой делал. Как она себя называет, королеве SPL. Но девушка действительно заслуживает большого респекта, потому что иметь столько совсем не женского хобби и не каждый мужик осилит. Мы уже рассказывали о ней в наших прошлых выпусках. Там мы рассказывали и о ней самой, и об ее проекте Audi, который она, кстати, почему-то не очень долюбливает. Как говорит она сама, Это была самая конченная идея, которая меня когда-либо посещала. но все же проект растет и подвергся некоторым изменениям. Было заменено сабовое звено, теперь там стоит 4 сабвуфера ультиматум против прошлых патриотов и переделана стена. Теперь в ней увеличен объем и порт перенесен в центр салона. Респектуем Дине и пожелаем новых достижений, ведь теперь... Потенциал у этой стены есть. А на этом я с вами прощаюсь. Ставьте лайки, пишите комментарии и не забывайте, что мы придерживаемся правил 3П. Подпишись, поделись по-братски. Всем пока. Кто не написал комментарий, будет иметь дело с сумкой. А кто не поставил лайк, с кокосом. Ну, с кокосом так себе, да, это мотивация. Ладно, ребята. Умка, да ладно, ну что ты. Я только хорошие комментарии пишу, отвечаю. Ладно. Всем пока, живите громко. А все, закрыли дверь, да? Что-то С-90 у тебя, да, Стас? Стас замутил студию, сценарий пишет, говорит, монтирует, отправляет мне на доработку. Работаешь сутками. А там сидит такой, представляешь, да? Жрет чипсы такой, пивом запивает, такой, не, другого надо. Это там у него брови нам не нравятся. Давай, ты можешь сказать, пока живите громко?